Соглашение о сотрудничестве между Абхазским государственным университетом и Российским государственным гуманитарным университетом направлено на развитие академических, культурных и научных связей между вузами, а также на реализацию совместных образовательных проектов, обмен опытом и продвижение взаимных интересов в сфере образования и науки. Подписи под документом поставили ректоры вузов Олег Угварамия и Андрей Логинов. Спасибо. Открывая встречу, ректор АГУ Олег Угварамия отметил, что среди обсуждаемых вопросов главные темы прогнозирования, мотивации вуза и общенациональной мотивации. Ректор науки и образования Московского университета в Абхазском университете. За это время проведено очень много различных мероприятий, научных, методических и так далее. И в рамках этого центра создали лабораторию социологических исследований. Уже 4-й отчет этого центра готов. И, так сказать, 3 уже опубликованы, а 4-й находится в печати, и скоро мы получим. Участников мероприятия приветствовал президент Бадра Гунба. Глава государства выразил убежденность, что содержательный диалог в рамках круглого стола послужит дальнейшему укреплению союзнических отношений между Россией и Абхазией, а выработанные рекомендации найдут свое практическое применение. Бадра Гунба подчеркнул, что Абхазию и Россию объединяют общие ценности, основанные на уважении к традициям, морали и духовным основам. Подобные просветительские инициативы крайне важны для глубокого осмысления основ наших братских взаимоотношений. Отрадно видеть в числе участников представителей академического сообщества, государственных структур и образовательных организаций. Ваша экспертная работа направлена на укрепление духовных и культурных связей между Абхазией и Россией, заслуживает самой высокой оценки. Важно говорить о том, как передать эти ценности молодому поколению, которым предстоит сохранить и развить уникальный опыт абхазо-российского взаимодействия. Начальник управления президента Российской Федерации по вопросам мониторинга и анализа социальных процессов Александр Харичев отметил, что опыт России в сфере социального управления может быть полезен для Абхазии. Спикер выразил готовность к совместной работе в этом направлении и рассказал о понятии и содержании социальной архитектуры. Также было сказано о трендах России в области социального проектирования. Простые политические проекты никого не интересуют в России на сегодняшний день. Никакие политические акторы и партии не выигрывают, если они не действуют по схеме «было», «стало» во время кампании и «будет завтра». Если во время кампании партии или лидер не совершили каких-то действий, которые приносят людям ощутимую пользу, то он воспринимается как неэффективный менеджер или неэффективная организация. И люди, в общем-то, довольно холодно относятся к таким политическим акторам. Поэтому в России сегодня очень актуальна тема социального проектирования, социальных проектов, реализации их, в основном по решению каких-то социальных важных для людей проблем. Александр Харичев упомянул о платформе «Команда Абхазии», о пользе и важности реализованных проектов. Говорили и о проектах, которые направлены на решение социальных проблем, например, от корпорации «Росатом». Значит, «Росатом» придумал этот проект, который заключался в том, что они, стали повышать квалификацию этих педагогов. Второе, они стали специально подбирать и готовить этих педагогов. В-третьих, они дооснастили все эти школы нормальным оборудованием. В-четвертых, они устроили кучу разных олимпиад и конкурсов для этих школьников. И это дало результат. Уровень образования там серьезно повысился. Андрей Шутов, декан факультета политологии МГУ, говорил на тему концепции государства цивилизации, новых возможностях для диалога и сотрудничества. Исследования показали, что цивилизационный код русских и абхазов очень близок. Это не просто результат совместного проживания в качестве соседей, а итог совместно пройденного исторического пути. Мы помним, и я лично помню, как абхазский народ побеждал, тяжело, трудно побеждал в Отечественной войне. Это была действительно победа, которая далась кровью. И вот в результате этой победы укрепилось единство, то, что мы называем идентичностью абхазского народа.
И вот Александр Дмитриевич сказал, нечто подобное мы сейчас переживаем, когда весь коллективный Запад пошел на нас войной, гибридной войной. И вот то единство, которое мы достигли, это единство во всех поколениях. Это некая ценность, которая, в общем-то, нас с вами сближает. В заключение президент Баадрагунба поблагодарил участников мероприятия, выразив надежду на то, что такого рода взаимодействие будет продолжено. Хочу обратить внимание присутствующих, насколько, несмотря на то, что мы сегодня проживаем в разных странах, отношения и подходы граждан нашей страны, потомков великих победителей, насколько схожи. У нас одни общие ценности, у нас понимание того, как мы должны дальше развиваться, на каких исторических принципах и подходах должны мы взаимодействовать. Это очевидные вещи. Очевидные они как и для народа России, народов России, так и для народа Абхазии. В этом смысле я уверен, что такого рода форумы, взаимодействия, дискуссионные площадки создадут наиболее благоприятные условия для будущих поколений. Мероприятие подвело итог функционирования в течение полугода лаборатории социологических исследований, созданной на базе Центра науки и образования МГУ. На встрече было отмечено, что это первый опыт со стороны факультета политологии МГУ в работе по прикладным исследованиям внутри Абхазии. Аэлита Арутюненко, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.